Так, получили посылку. Посылка у нас с портами для приставок. Сейчас мы ее откроем, взяли. Так, что вот такой нам шлейфик с такими вот портами. Сейчас попробую один порт достать. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 и 10 портов. 10 портов на бокс приставочки. Так, вот смотрите. Такие вот порты. Если у кого-нибудь вопросы в комментариях, ссылка на порты будет в описании. Все, всем пока.